ураган. Хочу напомнить, что... Хам, э, прошу прощения, это мой дебют в роли ведущего. Тема сезона и куда же мне податься три точки знак вопроса. Да. И тема приветствия 101, 102, 103. Как я уже сказал, что первым выступает э, команда агрономического факультета. И как же они видят тему этого приветствия? Давайте же посмотрим. Аплодисменты! Аплодисменты! таком вот и позитиве мы начинаем! Спасибо. А тема нашего приветствия 101, 102, 103. И чтобы работать в службе спасения, необходимо иметь хорошую форму и первая миниатюра как-то раз на турнике. Успокойся. Успокойся. Тише. Тише. Пожалуйста. Бешеный, а бешеный, идем на дискотечку. Сейчас я батька успокою, Пили. О, о, о. А сколько скачу, пожалуйста, Настя. Брось, приводом! Да, спасибо! Студент задул окно силиконом и теперь он форточку называет помылой. Миниатюра. Два парня в общежитии. Знаешь, вчера вторую ленту пропустил. Наверное, такая. Интересная она была. А слышишь запах какой-то? Какой-то противный, да? Наверное, что-то с балкона тянет. А так. что, что тянет, да? <плес> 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 Боже, вчера вообще не такая-то Сейчас, я не пойму, а где твои синяки? Синяки, так не синяки. Я. Ой, соня. Даже у электриков бывает такая ситуация: дома отключили свет. Виталик. Тама. Виталик, у нас дома выключили свет. Надо взять свечку. Апель. На кухне. Ну, я сейчас. Нажимал. И ты сюда? Ну, Да <плакова> <Тамарь. плакова> я ж могу и без зажигалки зажечь. <плакова> по сценарию, чего они меня ту в мои деньги кладут. Ну, ну, Сейчас к вашему вниманию миниатюра, которую нам необходимо было вырезать. И мы ее вырезали. Спасибо, Настя. Кашель на амуре. Ну что, пацаны? Случай на посту Старший инспектор, либо машина. Машина моя. Удостоверение мои. Колеса не мои.

Я никогда себе не найду девушку. О, Коля, да ну не плачь, найдешь. Смотри, один, два, восемь, сто один, сто два, сто три. Ты и правда так считаешь? Ну, конечно. Для вас выступал.